О. Вот сейчас буду разбирать и смотреть, что это такое. Тут мало того, что гудит. Колесо не болтается, но вот это вот дергается. Вот буду сейчас разбирать и смотреть. Разобрал, снял колесо, снял барабан. И вот что осталось с пружинами, которые держат сами колодки. И диск, вот он, пожрала диск сильно. Ой, диск, пожрала накладки колодки. И вот, соответственно, вот это все повываливалось. Ручник, конечно же, не работал, ничего тут не работало. Ну, надо все вот это покупать и ставить, и звука тогда не будет. Вот такой вот характерный звук, когда машина едет, это, как правило, что-то по ручнику. Ну, сейчас я поставлю все сюда. И все, и будет машина опять работать. Блин, не глянул. А мне гвозди привезли газелевские, они длиннее. Вот пришлось шайбы наварить на них, чтобы укоротить. У меня волговских нету. И чтоб не ехать за новыми, вот пришлось вот такую вот наваривать шайбу. Вот одну наварил, поставил. Кстати, вот видно, как порезала колодку сильно. Вот она. Остатками вот этого вот дела. Ну, сейчас вот эту ставлю, и все, и собираю, и машина опять может спокойно ездить. Ручник не буду восстанавливать, ничего не буду восстанавливать. Вот и все. Вот поставил эту по 90 градусов. Здесь поставил. Вот как гвозди эти стоят. Вот один гвоздь. И он второй гвоздь. Кстати, вот эта штука, тут должна быть тавутница. Подшипники смазывать ступичные. На Волге вот эта вот штука сделана. Вот так вот. Все, сейчас барабан ставлю. И собираю дальше. Упавшая тяга, то что била по вот этим гайкам, вот по этим болтам. Она что сделала? Вот там внутри вот в этих, вон, разбила резьбу, вон она плоская. И тут тоже вон она резьба разбитая. Сейчас вот так, наверное, будет лучше видно. Вот резьбы побила внутри. Сейчас я тут чуть-чуть. Вон они, резьбы какие хреновые. И здесь то же самое, вон она резьба какая. Тоже вон она. Вон она резьба какая. Убитая. А все произошло из-за чего? Вот из-за вот этих вот болтов. Вот они на болтах. Сейчас все тут надо это нарезать будет. Блин.